Да, снежок у нас нынче. Обещали дождь, при том, что температура около нуля. А в итоге вот что. Метет, сыпется. Да, Белочка, тебе хорошо, ты под навесом, да? В листиках лежишь. Ну, это мы листья от ореха набиваем в такие. Вот когда еще листья были на этих орехах, набили вот такие вот специальные мешки. Им так нравится, да? Вам нравится спать на листьях? Тебе тоже нравится? Нам надо пойти дров взять для камина. Идем, Пиня? Идем? Что такое? Снежок тебе... Идем, идем. Идем, идем, идем. А они думают, что я иду гулять с ними. Ха-ха-ха. Нет, мы идем... Вот так, да. Нет, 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 мы еще не идем. Мы идем сейчас... А, какая у меня... стеночка зелененькая, да? Вечно зеленая стенка. Такие у нас. Такое растение. Спасибо бывшим хозяевам, которые такую красивую вещь посадили. А я ее вот в сторону вывел. Она будет у меня плестись сейчас по всему, по всей длине крыши. Ой. Что, идемте сходим через наш огородик. Туда, где у нас дрова. О. А, хорошо. Это твой первый снег, да? Такой нормальный, серьезный. Летом только родилась. А, уже на снегу бегаешь, да? Не видела еще снежочка. О, прилипает снежок. Здесь у нас летом посиделочки у костра. Товарищи, гулять пойдем скоро, еще не идем. А, деревца отдыхают. Дали урожай. Совсем недавно мы собирали и яблоки, и немножко груш было, и виноград был. Сопровождающая команда. А вишни сколько было вот здесь, на этих деревьях. О, весной листики выйдут, я вам все покажу, как они цветут. Это яблочки еще висят вот сухие. А тут у старого дома я здесь дрова сложил под крышей. Сейчас нужно набрать корзинку, чтобы затопить каминчик. А, соседские друзья. Да. О. Вот так. Да. Да. А, видишь как? Охрана у меня здесь серьезная, конкретная. Не надо плакать так. Я в этом году завез целый самосвал. Где-то кубов 10, наверное. Сложил удобненько тут под крышей. Так вот мы топим. Печкой мы не пользуемся, потому что печка требует постоянного ухода, подбрасывания и так далее. Мы пользуемся только камином. А так у нас газ. Ну и для бани. И для бани тоже. Да, Пеня? Вот так вот у нас. Если подняться, тут у нас есть вот эта старая лестница. Вам сюда нельзя, товарищи, вам сюда нельзя. Не-не-не. Тут у нас требует ремонта все. Но вот отсюда сверху потрясающий зимний пейзаж открывается. Все замело и ничего не видно. Вон тот утес. Там у нас красивый вид, и Днестр виден. Сейчас ничего не видно. На гамаках можно поваляться. Ну, сейчас все в снегу.
Да. О, Чука пришла. Ну-ка разберись. Что это тут кто-то голос подает? Скажи, это моя территория. Никому нельзя сюда вообще заглядывать, скажи. Никому нельзя заглядывать, правильно? Мы охранная команда. Да? Ночью начинают шуметь. Все разбегаются, да? Самые страшные собаки, да? Очень серьезные, очень, да. Вот такие у нас голоса. Вот так, Снежок. Ах, покусать друг друга любят, да? Да, да. Идем. Вон какое у них хозяйство. Ой, какое ложе у наших защитников замка. Охрана! Становись! Да-да-да. Соседский белый. Давай, на выход. Раз. Так, Пиня, пошли. Идем. Идем. Ох, мороз, мороз. Идем, Лиса, идем, идем. Утром ты не гуляла, да? Сейчас будешь гулять, да? Чё мы? Чё? Чё, Лися? Чё, Лися? Ой. Вот она, зимняя сказка, друзья. Вот она, вольница и снежный рай. Когда тихо и никого нет, и только шум из-под сапог хрустящего снега доставляет нам какое-то такое удовольствие. Сегодня утром я поймал, увидел на камеру, словил 3 косуль. Дело в том, что здесь они обитают. Косули, не знаю, маленькие олени, крупные косули, лани. Очень часто здесь мы видим зайцев, фазаны. И вот доблестные охранники мои гоняют их. Да, Пиня, ой, ты уже весь беленький, на тебе, ты ж снежный Пиня уже. И я каждый раз думаю, елки-палки, опять камеру не успел достать. Опять не успел достать камеру. Теперь надо каждый раз, для того, чтобы вам, друзья, поближе что-нибудь такое поинтереснее заснять, нужно камеру держать наготове. Потому что иногда они чувствуют, они чуют, когда кто-то там прячется. Ой, как они дали гонку. Кто быстрее наверх? Они чувствуют, как кто-то прячется и начинают гнать оттуда. Прикольно это видеть, когда оттуда вдруг на тебя лань бежит. Лиса у нас отстающая всегда. Она у нас не очень сильно любит бежать. Она симулирует больную лапку, в которой больного ничего нет, кроме каких-то психологических моментов, возможно, с детства. Мы не знаем. Такая она нам досталась. Лиса, Лиса, куда пошла? Она всегда у нас отстающая. Но по дороге назад всегда мы ее цепляем. И идем уже вместе назад. Очень нравится мне то, что не нужны поводки, не нужно беспокоиться. Они все равно
побегают, побегают. Там. И придут назад, прибегут обратно. Что? Идем кушать? Идем кушать? Конечно, они не против покушать. Идем. О, засыпают елочки наши. Идем. Пошли. Идем. Не только папе и маме плов с мясом, но и детям, охранникам. Конечно, вкусно.